Ну, а теперь, я думаю, мы можем перейти к непосредственно презентации, в которой будут рассмотрены вопросы развития как мировой, так и российской экономики. Et maintenant, nous pouvons passer à la présentation elle-même, où je vous propose les problèmes de l'économie mondiale et de l'économie russe. Конечно, традиционно этот доклад делал Виктор Викторович Ивантер. Traditionnellement, c'était M. Ивантер qui faisait un tel aperçu. Вот, значит, воспроизвести его чувство юмора мне будет достаточно сложно, но я попытаюсь сделать все возможное. Il me sera difficile de reproduire son sentiment d'humour, mais je vais essayer quand même de le faire. Я хотел бы начать с того, что, безусловно, прочитав название доклада Жака Сапира, Je voudrais commencer par la chose suivante. Après avoir lu le titre de la présentation de Jacques Sapir, я посчитал просто немыслимым не сказать несколько слов о мировой экономике. J'ai pensé impossible de ne pas dire quelques mots sur l'économie mondiale. Последний год мы были свидетелями того, как большое количество экспертов, а также международных организаций Au cours de l'année dernière, nous avons été témoins du fait qu'un grand nombre d'experts d'organisations internationales соревновались по поводу того, как бы занизить параметры прогноза среднесрочного развития мировой экономики. ont fait une véritable compétition pour faire baisser les prévisions à moyen terme économique. И нарисовать как можно более тяжелый экономический спад. Et pour montrer la baisse, la récession économique très grande. Мы объясняем это прежде всего тем, что в мировой экономике и торговле произошел определенный перелом. Nous expliquons ce phénomène par le fait que dans l'économie mondiale et dans le commerce, il y a eu un grand tournant. Но понятно, что это не глобальный перелом, а это перелом определенных тенденций. Mais ce n'est pas un tournant global, c'est un tournant de certaines tendances, de tendances certaines même. Который вызвал замешательство в рядах тех, кто привык делать прогнозы под копирку. Et cette tendance a provoqué une confusion parmi ceux qui ont l'habitude de faire des pronostics et des prévisions traditionnelles. Что же мы в реальности видим в мировой экономике? Et qu'est-ce qu'on voit en réalité dans l'économie mondiale? Вот на этом слайде представлены кризисы американской экономики в период с 60-го по текущий период времени. Là, vous voyez la crise de l'économie américaine depuis les années 60 jusqu'au moment actuel. Притом показаны только те индикаторы, которые входили в отрицательную зону значения. Et là, vous voyez les indicateurs qui faisaient partie de la zone négative de valeur. Ну вот, например, можно посмотреть, насколько глубоким был кризис американской экономики в 2008-2009 году. Par exemple, on peut voir à quel point la crise économique était profonde en 2008-2009. Значит, когда сокращалось все, и расходы, и доходы населения, и промышленное производство, и занятость, и потребление населения. On voyait la baisse des revenus de la population, de l'emploi, de l'industrie et de la consommation. Значит, за последние 10 лет было еще две попытки такого рода спадов, но они были не поддержаны другими параметрами. Au cours des 10 dernières années, il y a eu des récessions pareilles, mais qui n'ont pas été soutenues par des indicateurs précis. Вот, если мы посмотрим на правую часть этого слайда, мы видим, что пока никаких признаков
такого рода глобальной рецессии в американской экономике не наблюдается. Si on regarde justement ce tableau à droite, on voit qu'il n'y a pas d'indice notable de la récession globale. Значит, если это вообще перевести на язык оценки экономической политики, то можно сказать, что к неудовольствию многих экономическая политика президента Трампа оказалась относительно успешной. Et si on essaie d'exprimer ceci en termes d'évaluation de l'économie, de la politique économique, on peut dire que la politique économique de Donald Trump était assez réussie. Во всяком случае, в краткой и среднесрочной перспективе. En tout cas, en moyen et court terme. Значит, еще одна интересная история, которая связана с тем, что если мы посмотрим на динамику развития американской экономики за последние 10 лет, то она, особенно в последний период времени, очень четко коррелирует с динамикой цен на сырьевые ресурсы, на нефть. Encore une chose intéressante, la dynamique américaine au cours des 10 dernières années, elle est en corrélation bien précise avec les prix des matières premières. То есть самое смешное состоит в том, что мы всегда привыкли говорить, что российская экономика очень сильно зависит от динамики цен на нефть. En d'autres termes, nous avons l'habitude de dire que c'est l'économie russe qui dépend des prix de matières premières. Вот, но американская зависит не меньше. Alors que nous sommes amenés à constater que l'économie américaine n'est pas moins dépendante des prix de matières premières. Если мы посмотрим на опережающие индикаторы развития Европейского Союза, Китая, Соединенных Штатов и Индии, Si on regarde des indicateurs qui avancent et qui sont en avant, indicateurs de la Chine, d'Inde, Индия, Европейский Союз, Соединенные Штаты, l'Union européenne et les États-Unis, то мы тоже увидим, что здесь никаких нет признаков какого-то резкого спада или рецессии. là non plus, nous ne verrons pas d'indice bien notable d'une récession soudaine et importante. Более того, значит, ряд этих индикаторов указывают на возможное ускорение темпов экономического роста Европейского Союза и США во втором полугодии 2020 года. Qui plus est, certains indices montrent au contraire qu'il y aura l'accélération de la croissance à la deuxième moitié de l'année 2020. Таким образом, до наступления вот этой истории с коронавирусом, De sorte que, avant cette histoire de virus, coronavirus, никаких фундаментальных признаков резкого замедления кризиса экономики в 2020 году не было. il n'y a pas eu d'indice bien marqué du ralentissement économique. И очень серьезную поддержку развитию крупнейших стран оказывает динамика цен на сырьевые ресурсы. Et c'est la dynamique des prix de matières premières qui rend un soutien notable aux économies, aux То есть, grandes économies. если все аккуратно посчитать, то сейчас цены на энергоресурсы примерно на 20-40% ниже, чем в среднем за последние 15 лет. Si on calcule d'une façon concise et précise, on verra que les prix de matières premières sont de 20 à 40% moindres qu'au cours qu'il y a 15 ans. Это значит, что издержки на сырьевые ресурсы поддерживают экономическую активность. Cela signifie que les dépenses de matières premières soutiennent l'activité économique. Что ее сдерживает? Qu'est-ce qui retient la croissance? Ее сдерживает, безусловно, то, что, вот, говоря о том, произошел ли перелом в мировых тенденциях, Qu'est-ce qui retient ces prix-là? Le fait
qu'il y a eu un tournant dans les tendances économiques. Вот, с нашей точки зрения мы перешли от модели этой самой фронтальной глобализации. À notre avis, nous avons abandonné le modèle de globalisation frontale pour Модели регионализации. accéder au modèle de régionalisation. А модель регионализации, она предполагает в той или иной степени крупные или мелкие конфликты между крупнейшими региональными объединениями. Or, ce modèle régional prévoit des conflits entre différents groupements territoriaux régionaux. Вот смотрите, за последние 2-3 года тарифы торговли между США и Китаем выросли практически на 20%. Au cours de 2 ou 3 dernières années, les tarifs commerciaux entre la Chine et les États-Unis ont augmenté de presque 20%. И за это мировая экономика заплатила примерно 0,5% пунктов темпов роста в 2019 году. Et à cause de cela, l'économie mondiale a payé 0,5 points de la croissance. И это наложилось и так на тенденцию к сокращению темпов роста мировой экономики. Et cela a influencé les tendances de croissance économique mondiale. В этой связи то соглашение, которое было подписано между США и Китаем, в некотором смысле должно смягчить эту проблему. À cet égard, l'accord conclu entre la Chine et les États-Unis doit atténuer cette tendance. Но, безусловно, глобальная проблема остается. Mais le problème global reste. То есть, если мы имеем крупные региональные объединения, крупные страны, которые в той или иной степени конфликтуют между собой, C'est-à-dire, si on a des groupements régionaux qui sont en conflit entre eux, то это будет влиять негативно на мировую экономику и на торговлю в ближайшие годы. cela va affecter l'économie mondiale et le commerce mondial dans les années à venir. Для России это означает, что экспорт наших и сырьевых, и несырьевых товаров будет находиться под определенным давлением. Pour la Russie, cela signifie que l'exportation tant des matières premières que d'autres marchandises seront affectées. Насколько же мы к этому готовы? À quel point nous y sommes prêts? Ну вот, если мы посмотрим динамику промышленного производства в нашей стране с 15 по 19 годы, Si on regarde la dynamique de production industrielle depuis 2015 à 2019, то вроде бы все не так плохо. alors on peut dire que la situation est plus ou moins bonne. То есть среднегодовые темпы роста промышленного производства в период с 16 по 19 год превышают 2%. C'est-à-dire les rythmes de croissance moyenne depuis 2016 à 2019 est supérieur à 2%. Беда состоит в другом. На самом деле 75% этого промышленного производства у нас обеспечивается сейчас сырьевыми товарами. Le malheur consiste en autre chose, c'est que 75% de cette production est assurée par les matières premières. В пятницу Росстат опубликовал обследование в рамках таблицы затрат и выпуска за 16-17 годы. Vendredi, Росстат a publié les données de dépenses, les dépenses pour les produits de 2017 à 2019. И результаты оказались не очень веселыми. Et les résultats n'ont pas été très beaux. За этот период, вот с 11 по 17 год, Pendant la période de 2011 à 2017, когда вроде бы реализовывались масштабные программы импортозамещения, où on a dit qu'il y avait de grands programmes de remplacement d'importation, развитие отдельных секторов экономики, de développement de certains secteurs économiques, достигнута очень
ограниченные результаты. Les résultats ont été très limités. Но прежде всего эти результаты есть в сельском хозяйстве. Oui, avant tout, on voit ces résultats dans l'agriculture. И это нужно признать. Et ça, il faut le reconnaître. Определенные результаты есть в фармацевтике, Il y a dans la pharmaceutique, где доля зависимости от импорта несколько снизилась. où la part de dépendance d'importation a quelque peu baissé. Но если мы посмотрим на обеспечение экономики инвестиционными товарами, Mais si on regarde à quel point l'économie est assurée par les marchandises d'investissement, то там ситуация ухудшилась. là, la situation est devenue pire. Сейчас уже 90% всей электроники – это импорт. Maintenant, 90% d'électronique, c'est l'importation. 75-80% машин оборудования – это импорт. L'équipement de machines est assuré à 75-80% de produits importés. И, безусловно, с такой зависимостью от технологического импорта перспектива развития нашей экономики весьма неблагоприятна. Et bien sûr, avec une telle dépendance de l'importation, les perspectives de développement de notre économie ne sont pas très favorables. Ну и в этих условиях, безусловно, требуются некоторые решения, которые могли бы все-таки как-то эту ситуацию изменить к лучшему. Et bien sûr, dans ces conditions, on a besoin de décisions qui pourraient remplacer la situation vers le meilleur. Ключевая проблема текущей российской экономики – это ситуация с доходами населения. Le problème clé actuellement pour la croissance économique, c'est la situation des revenus de la population. Ну вот заметьте, что значит, после спада реальных располагаемых доходов населения в четвертом квартале 2018 года и первом квартале 2019 года, Après la baisse des revenus de la population pendant le dernier trimestre 2018 et le premier trimestre 2019, вроде бы доходы начали расти, on dirait que les revenus ont commencé à augmenter. но все равно в итоге по 2019 году мы получили менее процента роста, 0,8%. Et pourtant, à la fin de 2019, on a eu le chiffre de 0,8 en ce qui concerne les rythmes d'augmentation du revenu. Казалось бы, гораздо лучшая ситуация с зарплатами. On pourrait dire que la situation serait meilleure avec les salaires. Смотрите, они растут почти по 3%, очень неплохо. On peut dire que les salaires augmentent de presque 3%. Безусловно, речь идет о реальных зарплатах. Bien sûr, il s'agit de salaires réels, c'est-à-dire sans compter l'inflation. Но в чем проблема? En quoi consiste le problème? Вот если мы посмотрим на правый график, Si on regarde le graphique à droite, то там показана динамика доходов населения, разделенных по децильным группам доходов. on voit à droite la dynamique des revenus de la population qui est divisée d'après des groupes. Доходов. Децильных доходных групп. Ну, это 10%, 10% доходных Il групп. s'agit des revenus de 10%. И мы видим, что за период с 2015 по 2018 год в самой низкодоходной децильной группе Et nous voyons que depuis 2015 à 2018, доходы снизились почти на 14%. les revenus ont baissé de presque 14%. А в самой высокодоходной группе Et le groupe qui a eu les plus grands revenus доходы выросли почти на 12%. s'est vu augmenter ses revenus de presque 12%. Это значит, что высокодоходная группа населения практически не почувствовали того кризиса, который произошел в Cela доходах signifie населения. que le groupe qui a eu les revenus les plus grands n'a presque pas senti la baisse des revenus.
И это существенная макроэкономическая проблема. Et c'est un très grand problème macroéconomique. Почему? Pourquoi? Потому что вот эти зарплаты, рост которых мы видим, Parce que ces salaires dont nous voyons l'accroissement в основном концентрируются, их рост в основном концентрируется в верхней доходной группе. c'est-à-dire la hausse de ces salaires est concentrée justement dans ces groupes qui sont en haut. А у этих людей, которые относятся к этим верхним доходным группам, Et ces gens-là, qui font partie de ces groupes-là, уже высокий уровень насыщения потребностей. Ont un niveau de saturation de leurs besoins assez haut. У них уже есть жилье, у них есть автомобили, у них насыщены дома бытовой техникой. Ils ont leur voiture, leur logement, leur maison. Les maisons sont équipées en produits, d'équipements, etc. И поэтому большая часть из доходов идет в сбережения, значительная часть. Donc, la plupart de leurs revenus est épargné tout simplement au lieu d'être consommé. То есть вот этот рост зарплат в реальности не поддерживал спрос со стороны населения. C'est-à-dire, cette hausse de salaire n'a pas soutenu la demande à la consommation. Ну и вообще то, что вот эти вот низкодоходные группы населения были самыми пострадавшими, это проблема, связанная с тем, как распределяются доходы в нашей экономике. Et le fait que c'était les gens avec les revenus les plus bas qui ont souffert le plus. C'est le plus grand problème de la façon dont le produit est réparti dans notre pays. Какой же был ответ со стороны правительства и президента на вот эту сложившуюся негативную ситуацию с доходами? Quelle a été la réponse du gouvernement et de notre président à cet état de choses? Значит, ну мы все слышали послание президента. Nous avons entendu tous le message du président. Значит, там был целый ряд инноваций, Et là, nous avons vu un grand nombre d'innovations которые касались доходов населения. qui concernaient les revenus de la population. В чем проблема этих инноваций? En quoi consistait le problème de ces innovations? Выбор был между фронтальным ростом доходов и спроса населения. Le choix consistait entre la demande de la population et la croissance frontale. Либо какими-то частными действиями. Par des actions isolées privées. Значит, выбор был сделан в пользу вот этих частных действий. Et donc on a jeté son dévolu vers ces actions privées. Таким образом, вот этими действиями будут охвачены наиболее бедные. Ces actions privées doivent couvrir les gens les plus pauvres. И относительно молодые значит, граждане России. Et les jeunes russes. Много или мало выделяется денег и как это повлияет на экономику? Combien d'argent, combien de ressources on va affecter à cela et comment est-ce que cela va influencer l'économie? Итак, у нас в 2020 году будет всего примерно 14 миллионов 836 тысяч граждан в возрасте до 7 лет. Ainsi, en Russie, en 2020, il y aura 14 836 000 personnes ayant l'âge de moins de 7 ans. Примерно 25% из этих граждан будут жить в семьях с прожиточным минимумом на одного человека, значит, двумя прожиточными минимумами на одного человека. Et à peu près 25% de ces citoyens vont vivre dans des familles les familles qui auront 2 minimums vitaux seulement. 12,6% этих граждан будут жить в семьях с одним прожиточным минимумом на одного члена домашнего хозяйства. 12,6% de ces citoyens vont vivre dans des familles avec un seul minimum vital. Значит, 80% этих детей будут детьми первыми и вторыми в семье, на которых занятия, например.
80% d'enfants, de ces enfants, vont appartenir au groupe qui vont bénéficier des aides prévues pour la famille. Значит, по нашим оценкам, только 70% тех, кто могут обратиться за помощью, реально за месяц могут обратиться, потому что потребуется некоторый набор документов, который может представить не каждое домашнее хозяйство. Pour bénéficier des aides prévues, il faudra préparer toute une panoplie de documents, de pièces justificatives. Et donc, ce sont seulement 70% de familles qui pourront présenter et produire de tels documents. Donc, pourront bénéficier d'une aide. И на самом деле вот все эти меры суммарно весят не более 150 миллиардов рублей. Et pour calculer toutes ces mesures-là, le calcul nous amène au chiffre de 150 milliards de roubles pour couvrir toutes ces mesures. Ну, то есть это 0,1, 0,15 от ВВП. Soit 0,1, 0,15 du PIB. То есть с точки зрения влияния на макроэкономику мера будет очень ограничена. C'est-à-dire, du point de vue de l'influence de l'économie, cette mesure sera très limitée. Mais с точки зрения борьбы с бедностью она будет относительно эффективной. En ce qui concerne la lutte contre la pauvreté, l'appauvrissement, cette mesure sera très efficace. Вот этих двух самых нижних, самых пострадавших от кризиса доходных группах населения, le groupe de population qui ont souffert le plus, et il y en a deux. Вот эти 11 тысяч на рождение первого ребенка до 3 лет, которые будут платить. 11 000 roubles qui seront payés pour la naissance du premier enfant. И 5,5 тысяч на рождение второго ребенка. Et 5 500 roubles qui seront payés pour la naissance du deuxième enfant. Будут означать, что доходы вот этих семей вырастут практически на треть. Signifieront que pratiquement les revenus de telles familles vont augmenter d'un tiers. То есть, еще раз, вот мы по итогам вот этого расчета видим, что в некотором смысле борьба за потребительский спрос была разменена на борьбу с бедностью. En d'autres termes, nous pouvons dire que la lutte pour augmenter la demande à la consommation s'est transformée, cette lutte, en lutte contre la pauvreté. С точки зрения социальной справедливости это хорошо, но с точки зрения, значит, того, что нам нужно для ускорения темпов экономического роста, это, безусловно, недостаточно. Du point de vue de la justice sociale, ça c'est très bien. Mais du point de vue d'accélération de la croissance, cette mesure n'est pas suffisante. Следующая громкая мера – материнский капитал. Encore une mesure bien notable, c'est le capital maternel, à la maternité. Значит, плохая новость состоит в том, что в 2000 году у нас родится детей примерно на 500 000 меньше, чем в пиковом 2015 году. В 2020 родится La mauvaise nouvelle consiste en ceci qu'en 2020, il y aura de 0,5 millions de personnes moins qu'en 2015. И вот смотрите, особенности российской полувозрастной пирамиды, что детей первых и вторых в семье будет рождаться меньше. Et la particularité des naissances, c'est que le nombre d'enfants qui sont les premiers et le deuxième dans les familles, ce nombre est moindre que третьих, четвертых и пятых почти столько же или даже больше. Que dans les familles à 3, 4 et 5 enfants. Là, il y en aura beaucoup plus. Но так или иначе, то, что выплаты теперь материнского капитала будут на первого ребенка, mais de toute façon, on paiera le capital de maternité pour le premier enfant. Увеличивает расходы государства на эти цели примерно в 1,6 раза.
cela va augmenter les dépenses de l'État de 1,6 fois. Проблема только в том, что это все-таки не выплаты, это права. Le problème est que ce ne sont pas les allocations, ce sont des droits. То есть вот их влияние на потребительский спрос, C'est-à-dire leur influence sur la demande à la consommation, будет сильно размазано по временной шкале, и опять же эффект для экономики будет ограничен. va être très dilué dans le temps et l'effet sur l'économie sera très limité. Значит, ну и теперь, а что это означает с точки зрения того, как будет выглядеть наша экономика в ближайшие 3-4 года? Maintenant, qu'est-ce que cela signifie, cette situation, par rapport à ce que sera notre économie dans les 3 ou 4 années à venir? Как мы шутим в профессиональной среде, Nous avons l'habitude, dans nos milieux professionnels, de plaisanter. При любых вариантах экономической политики 2020 год будет успешнее, чем 2019. De la façon suivante, face à toutes les variantes de la politique économique, l'année 2020 sera beaucoup plus réussie que l'année 2019. Потому что после всех тех действий, которые были предприняты в 2018 году по отношению к 2019 году, я имею в виду и повышение НДС, и рост других налогов и сборов, и там ряд других направлений экономической политики. А кроме того, если вспомнить, как мы тратили деньги в рамках национальных проектов, то хуже уже быть не может. Parce que si on se souvient de l'année 2018, après toutes ces mesures prises, la hausse de la TVA, la hausse d'autres impôts, les dépenses pour payer différentes mesures prises par rapport aux projets nationaux, c'est-à-dire toutes ces mesures prises en 2018, après tout cela, rien de pire ne peut plus arriver. Вот перед Новым годом Росстат, статистический офис наш российский, пересмотрел динамику ВВП и инвестиций за последние 3-5 лет. À la veille du Nouvel An, le Росстат a examiné la dynamique des investissements au cours des 5 années. И выяснилось, что 2 последних года мы вообще росли без инвестиций. Et on a constaté qu'au cours des 2 dernières années, nous avons vu la croissance sans investissement. То есть, если раньше была версия, что мы живем в режиме простого воспроизводства капитала, то есть поддерживаем те производственные мощности, которые у нас есть, Si autrefois nous avons vécu dans un régime d'une simple reproduction du capital, c'est-à-dire on soutenait ce qu'on avait, то сейчас выяснилось, что на самом деле мы просто проедали. Nous avons constaté, le Росстат a constaté que nous avons mangé tout simplement toutes ces ressources. Вспоминая, что я говорил про машинное оборудование, нашу технологическую зависимость от импорта, значит, ситуация становится уже просто критичной. Et si on se souvient de notre dépendance de l'importation technologique, alors on peut dire que la situation est critique. Беда состоит также в том, что, значит, к сожалению, тот набор национальных проектов, который мы имеем, не позволяет нам выйти на темпы хотя бы сравнимые со среднемировыми. То есть ту задачу, которую ставит президент, мы не решаем. Le malheur est que si on regarde les projets nationaux que nous avons, les projets qui devraient faire augmenter les rythmes de notre croissance, on peut dire que nous n'allons pas résoudre la tâche posée par le président. Ну, видимо, с этим связаны некоторые кадровые решения, которые произошли в последнее время. Ceci est lié avec certaines solutions concernant le personnel dirigeant, solutions qui ont eu lieu juste récemment. То есть главная драма текущей модели экономического роста в России состоит в том,
c'est que le drame principal du modèle de la croissance économique russe consiste en ceci que что сходу запустить инвестиционный, значит, вот такой вот рывок, инвестиционный рост невозможно. Faire un bond soudainement, ceci est impossible. То есть, прежде чем это произойдет, прежде чем инвестиции начнут расти, c'est-à-dire avant que les investissements commencent à augmenter, должен начать расти потребительский спрос. Il faut que la demande à la consommation augmente avant. Потому что только в этом случае частный бизнес увидит необходимость для инвестирования. Parce que c'est seulement dans cette situation que le business privé verra la nécessité d'investir. То есть, еще раз, доходы населения – это вот тот ключевой элемент развития экономики России, которым нужно сейчас заниматься. C'est-à-dire les revenus de la population, c'est l'élément clé dont on doit s'occuper pour parvenir à la croissance russe. В этой связи денежно-кредитная политика, которой в основном посвящен наш семинар, À cet égard, la politique monétaire et de crédit à laquelle notre séminaire est consacré, она сейчас, к сожалению, отходит на второй план. Se met en deuxième position, malheureusement. Потому что простое снижение ставок не решает проблем российской экономики. Parce que une simple baisse de taux ne résout pas le problème de la croissance russe. То есть нужны определенные действия именно в области фронтального роста потребительского спроса. C'est-à-dire on a besoin d'actions précises dans le domaine d'accroissement de la demande de la population. В противном случае потенциал роста, он как видно на этом графике, Dans le cas contraire, comme on le voit sur le graphique, около 2 с небольшим процентом. il n'y aura que près de 2% et des poussières. И вторая, конечно, проблема состоит в том, что все, и правительство в том числе, убедились, Le deuxième problème est que le gouvernement et tous sont persuadés maintenant что каналы государственного влияния на экономику очень ограничены. que les circuits de l'influence de l'État sur l'économie, ces circuits sont très limités. Ну, это вот все, что я хотел сказать о текущем состоянии российской экономики. Если есть вопросы, я с вами отвечу. En ce qui concerne l'état de choses actuel dans l'économie russe, s'il y a des questions, je suis prêt à y répondre. Alors, comme toujours, la présentation faite par Alexandre Chirov a été particulièrement éclairante. Как всегда, доклад господина Александра Широва нас замечательно просветил. Il nous montre une image de l'économie russe comme étant contrainte principalement par la demande. Он нам дал картину, в которой российская экономика находится под действием спроса. Mais derrière cette contrainte par la demande se profile aussi une contrainte par l'investissement qui semble effectivement inquiétante. Но за этим давлением спроса на экономику мы видим также и давление инвестиций, которые вызывают беспокойство. Si j'en crois sa présentation, aujourd'hui, un accroissement de la demande qui peut provoquer une hausse de l'investissement se heurtera aux capacités de production. И если я правильно вижу то, что он сказал, именно рост спроса должен повлиять и на рост инвестиций и рост производственных мощностей. Alors, ma première question sera, est-ce que vous avez des données sur le taux d'utilisation du capital dans les principales branches industrielles?
Мой первый вопрос. Если у вас данные по использованию капитала в промышленной сфере? Après, cette question de l'articulation entre demande et investissement pose aussi la question de l'inflation. После этого вопроса связи между спросом и инвестициями встает вопрос инфляции. Admettons que le gouvernement russe se décide à faire plus pour les revenus de la population. Предположим, что российское правительство примет решение сделать больше для увеличения доходов населения. Bien sûr, cela aura un effet décalé sur l'investissement. Это окажет влияние отделенное от инвестиций. Mais dans l'immédiat, cela devrait plutôt accroître soit les importations, soit tout simplement l'inflation. Но в ближайшее время это может повлиять либо на инфляцию, либо soit l'inflation, soit les importations. Либо на импорт, либо на инфляцию. Bon. C'est quelque chose qui peut être accepté par ailleurs. Но, впрочем, может быть, это может быть, можно и принять. Le gouvernement français, dans les années 1950, avait accepté le fait que pour obtenir plus d'investissements, on devait en passer par des poussées inflationnistes relativement importantes. В 50-е годы французское правительство согласилось на то, чтобы увеличить инфляцию ради того, чтобы увеличить инвестиции. D'ailleurs, cette poussée d'inflation se caractérise par un accroissement du revenu des entrepreneurs. Кстати, это увеличение инфляции может повлиять на увеличение доходов предпринимателей. Et cet accroissement de revenus des entrepreneurs permet aux entrepreneurs d'investir. Увеличение доходов предпринимателей позволит увеличить инвестиции. C'est en fait une des théories de Keynes sur le rôle positif de l'inflation. И это как раз одна из теорий Кейнса о позитивной роли инфляции. D'où ma deuxième question. Est-ce que aujourd'hui le gouvernement russe est prêt à accepter, le cas échéant, une hausse conjoncturelle pour l'année ou les 2 années qui viennent du taux d'inflation? И отсюда мой второй вопрос. Сегодня готово ли российское правительство согласиться на сумму, чтобы в ближайшие 1-2 года увеличился уровень инфляции? Et d'ailleurs, et en même temps, d'ailleurs, une dégradation du solde, pour l'instant largement positif, de la balance extérieure. И, соответственно, снижение положительного, которое сейчас положительное сальдо внешнего торгового баланса. Alors, il y a une solution potentielle à ce dilemme entre demande et inflation. В этой дилемме между спросом и инфляцией есть одно потенциальное решение. Et cette solution serait que ce soit le gouvernement qui achète directement des biens d'investissement pour les louer aux entreprises privées. И этим решением может быть либо правительство само напрямую скупит средства инвестиций для того, чтобы их дать взаймы инвесторам или предпринимателям. Je signale que c'est ce que fit le gouvernement japonais dans les années 1970 et jusqu'au début des années 80. И именно это и делало японское правительство в 70-е годы до начала 80-х годов.
Mais ce type de politique implique des décisions du gouvernement à la fois sur l'excédent budgétaire qui est réalisé aujourd'hui. Но такой тип политики сильно влияет на решение правительства в отношении профицита. Et aussi sur la mise en place d'agences qui seraient potentiellement capables de louer ce type de matériel aux entreprises privées. И такой тип политики требует создания таких агентств, которые могли бы давать взаймы именно частным инвесторам. On voit bien qu'il y a un tournant important dans la politique potentielle du gouvernement. И мы видим, что такое происходит. Здесь заметен важный поворот в политике правительства. D'où ma troisième question. Pensez-vous qu'il soit raisonnable d'attendre un tel tournant de la part du gouvernement et en particulier de la part des ministres qui ont la charge des responsabilités économiques? И отсюда мой третий вопрос. Надо ли ожидать, чтобы такой поворот в экономической политике произошел и от тех министров, которые занимаются ключевыми вопросами? Merci. Спасибо. Большое спасибо, Жак, за эти вопросы, но они фундаментальные, конечно. Merci Jacques pour ces questions-là. Elles sont vraiment fondamentales. Вот, на них можно долго отвечать, но попытаюсь покороче. Je peux mettre beaucoup de temps pour y répondre, mais je tâcherai de répondre brièvement. Для того, чтобы ответить на ваш первый вопрос, нужно вспомнить, что в течение длительного периода времени, как минимум, наверное, с 2012-2013 года, правительство декларировало своей целью получение или формирование в стране макрофинансовой стабильности. Pour répondre à la première question, il faut se souvenir qu'en 2012-2013, le gouvernement se posait pour tâche d'assurer la stabilité macroéconomique. Вспоминаю совещание тех лет. J'essaie de me souvenir les conférences de ces années-là. Логика ЦБ, Минфина и тех экспертов, которые поддерживал, состояла в следующем. La logique de la Banque centrale, du ministère des Finances et d'autres agences consistait en ceci. Достижение низких параметров инфляции. Le taux d'inflation très bas. Низкого дефицита или бездефицитного бюджета. Le déficit budgétaire très bas ou l'absence de déficit budgétaire. И стабильного курса рубля. Et le taux de change du rouble stable. Автоматически станут важнейшим стимулом для развития инвестиционного спроса, ну и в целом для ускорения темпа экономического роста. Seront des paramètres clés pour assurer l'investissement et la demande d'investissement. Значит, вот при обсуждении не принималось во внимание, что наша экономика является структурно неоднородной. Quand on discutait ces problèmes, on ne prenait pas en considération que notre économie n'était pas homogène. И вот в этой структурно неоднородной экономике недостаточно, чтобы были низкие ставки. Et dans une telle structure hétérogène, il n'était pas suffisant que les taux soient bas. Нужно что-то делать с огромными разрывами в эффективности производства, ну и, собственно, в доходности тех или иных видов деятельности. Il fallait faire quelque chose avec les grands décalages de l'efficacité de production et du niveau très bas de rentabilité. Вот мы тогда старались донести мысль простую, которая состоит в том, что если мы говорим о росте эффективности производства в российском машиностроении, À l'époque, on essayait de faire comprendre l'idée. Si nous voulons atteindre l'efficacité dans la construction des machines, dans cette production-là, мы говорим о опережающем росте цен на продукцию этих производств. Il faut que le prix, le taux de prix devance
l'efficacité. И рост цен в некотором смысле будет платой за то, что мы будем жить в качественно другой экономике. Et la hausse des prix sera pratiquement le prix du fait que nous allons vivre dans une économie qualitativement autre. Ну, значит, тогда это не услышали. Mais à l'époque, nous n'avons pas été entendus. И, собственно, с учетом того, что был период санкций, некоторое падение цен на мировых рынках, вот все это позволило вот этой политике макрофинансовой стабилизации, практически не изменяясь, просуществовать почти 10 лет. Et compte tenu qu'il y a eu la baisse des prix, ça a permis de vivre presque 10 ans avec une telle économie. Вот. И, собственно, понятно, что сейчас мы имеем такой базовый уровень инфляции, который уже нас не устраивает, он слишком низкий. On comprend que nous avons un tel taux d'inflation qui ne nous arrange pas, il est beaucoup trop bas. Ну, на самом деле, там, в годовом выражении месячная инфляция последний месяц у нас чуть выше 2%. Notre taux d'inflation mensuel est à peu près 2%. И это очень удачный момент, на самом деле, для проведения вот этой вот политики очень ограниченного по времени стимулирования потребительского спроса. Et c'est un moment très propice pour mener une politique de demande limitée à la consommation, limitée au sens temporel du mot. Отвечая на вопрос о загрузке мощностей, могу сказать, что по крупным группам она следующая. En ce qui concerne nos capacités de production, la capacité, d'après les groupes principaux, est la suivante. Значит, в сырьевых производствах она довольно высокая, порядка 80%. Dans les secteurs de matières premières, elle est de 80%. В производствах, ориентированных на спрос населения, ну, пищевое производство, текстильное и так далее. Production alimentaire, textile, etc., qui vise la demande de la population, порядка 60%. est de 60% à peu près. А в производствах, ориентированных на инвестиционный спрос, Production visant la demande d'investissement, менее 50%. moins de 50%. Причем, надо сказать, вот это специально мы проводили исследования, наши коллеги из других организаций, Nous что avons fait une recherche principale, nos collègues d'autres agences ont fait aussi cette analyse. Что это производство, созданное последние 10-15 лет, они конкурентоспособны. Они что? Конкурентоспособны. Ces productions, au cours des 10 dernières années, on a constaté que ces productions sont capables d'accorder des crédits. То есть со всех и теоретической, и практической точки зрения загрузка этих мощностей не будет сопровождаться существенным ростом инфляции. C'est-à-dire, sous tous les points de vue, le chargement de ces secteurs ne sera pas accompagné de la hausse du taux d'inflation. Кроме того, хотел бы напомнить про периода, которые у нас были стимулирования спроса. Après, je voudrais vous rappeler les mesures prises pour stimuler la demande. Ограниченные, правда, очень периоды. Первый – это, значит, выплата пенсионерам этих 5000 дополнительных. Bien sûr, ces mesures étaient limitées. La première, c'était, on a accordé aux retraités 5000 roubles. И второй – это насыщение зарплат бюджетного сектора в период перед выборами 2018 года. Et encore, les salaires de 2018, avant les élections, les salaires ont augmenté. В обоих случаях мы не увидели никакого роста инфляции, но увидели рост экономический.
Dans les deux cas, nous n'avons pas vu l'augmentation de taux d'inflation, mais on a vu l'augmentation de la production. Но то, что эти меры были краткосрочными, привело к тому, что они, в общем, сильно ни на что не повлияли. Mais ces mesures n'ont pas influencé beaucoup les choses parce qu'elles étaient à court terme. Ну и, наконец, про правительство. Надо ли от него что-нибудь ожидать? Maintenant, en ce qui concerne le gouvernement, faut-il s'attendre à quelque chose de la part du gouvernement? Ну, я думаю, что секрета большого не открою, что Андрей Иванович Белоусов сотрудник нашего института. Je ne vous dévoilerai pas le secret que M. Белоусов était collaborateur de notre institut. Вот, и его базовый взгляд на экономику нам хорошо известен. Nous connaissons bien son point de vue et son attitude vers l'économie. Понятно, что когда такой человек приходит в правительство, значит, какое-то изменение политики неизбежно. Alors, on comprend bien si une telle personne vient au gouvernement, le changement de la politique est inévitable. И вопрос только будет в том, это будут ограниченные меры, или это будет более-менее такая политика, которая будет распространяться на всю экономику. La question qui se pose est de savoir si ces mesures seront limitées ou si elles vont couvrir toute l'économie. Если это все ограничится действиями в области оптимизации, так сказать, оптимизации и интенсификации национальных проектов, то это будет недостаточно. Alors, si on se limite à l'optimisation et l'intensification des projets nationaux, ce ne sera pas suffisant. То есть первый шаг нужно привести спрос к равновесному состоянию, прежде всего потребительский. C'est-à-dire, le premier pas est d'influencer la demande à la consommation. А вторая задача – это вот этот потребительский спрос и рост экономики, который на его фоне должен быть, превратить в рост инвестиций в капитал. Et la deuxième tâche est de transformer la demande à la consommation en capital d'investissement. И последнее. Мы, конечно, вынуждены будем заплатить за рост инвестиций и улучшение торгового баланса. Et bien sûr, la dernière chose, nous serons obligés de payer le prix d'augmentation du taux d'investissement par le fait que la balance extérieure sera pire. Потому что зависимость от импорта машинных оборудований от 75 до 90%, она не оставляет нам другого выбора, но без этого невозможна модернизация. Parce que nous dépendons énormément, jusqu'à 90% de l'importation technologique des machines, etc. Et on n'a plus de choix. Merci. Simplement une question. Je pense qu'on ne calcule pas de la même manière le taux d'utilisation en France et en Russie. И еще простой вопрос. Мне кажется, мы не одинаково подсчитываем уровень использования машин во Франции и в России. Est-ce que tu peux expliquer comment on peut avoir à la fois un taux d'utilisation de 50% dans le secteur des investissements et une pénurie d'investissement, une pénurie relative d'investissement globale dans ce secteur? Можешь ли ты объяснить такую ситуацию, что уровень в сфере использования, в сфере инвестирования 50% и в то же время нехватка капитала на инвестиции? 50% это уровень загрузки тех мощностей в России, которые... C'est le niveau de la capacité, niveau de chargement des capacités qui existent, которые выпускают инвестиционную продукцию, станки, оборудование, qui fabriquent le produit d'investissement. Спасибо, Сан Саныч.
Сейчас я слово не хотел, если можно, только маленькое добавление сделать, потому что сказал Александр по вопросу инфляции спросишь, и приводил пример. Je voudrais ajouter un peu en ce qui concerne l'inflation et la demande par rapport à ce que M. Chirov a dit. И упоминалось повышение выплаты пенсии единовременно и повышение зарплаты жителям. Il a mentionné l'augmentation des retraites, des pensions de retraite et des salaires en 2018, mais l'augmentation unique. Поскольку это в основном относилось к низшим децильным группам, это ведь еще, помимо прочего, обусловило спросом на отечественную продукцию, что очень важно. Cela a eu lieu par rapport au groupe de la population à des revenus les plus bas. Et cela s'est accompagné de l'augmentation de la demande de notre produit russe. Et ça, c'est important. Хотелось бы уточнить отношение к денежно-кредитной политике. Все-таки у меня такой шкурный вопрос. Там была фраза, что ну, как бы мой предмет... Je voudrais me faire préciser une question qui me concerne personnellement parce que c'est l'objet de mon intérêt et qui concerne la politique monétaire et financière. Была такая фраза, почти дословно, денежно-кредитная политика отходит на второй план. Parce que vous avez dit la phrase, la politique financière et monétaire se trouve en deuxième position dans cet état de choses. Простое снижение ставок не решает проблем. Une simple baisse des taux ne résout pas les problèmes. Ну, а вот денежная политика, имеется в виду денежная политика вообще или денежная политика в исполнении Эльвиры Сахибзадовны? Quelle politique monétaire avez-vous? La politique monétaire en général ou la politique monétaire telle que menée par Nabioulina, что ли? Par Nabioulina. De quelle baisse s'agit-il des taux? Поскольку, насколько я понимаю, последнее снижение ключевой ставки, оно очень малое влияние произвело на ставки конечному заемщику. Да, депозитные ставки снизились. А вот по кредитам... Parce qu'à ma connaissance, la dernière baisse du taux a pu influencer les taux pour le dernier emprunteur. Я, честно говоря, не знаю ни одного надежного подтверждения работоспособности трансмиссионных механизмов в российской экономике. Je ne connais pas une seule confirmation du fonctionnement de mécanismes de transmission. А разве вот, я так думаю, для проведения нормальной политики доходов не нужна денежно-кредитная политика для того, чтобы тоже расставить в определенной мере стимулы, структурировать в определенной мере поведение? Ну да, наверное, чуть-чуть другая политика по сравнению с той, которая у нас проводится, но тем не менее, разве она для этого не нужна? Est-ce qu'on, pour mener une bonne politique, n'a-t-on pas besoin de mécanismes spéciaux, d'une structuration spéciale, de régulation du comportement des agents? Все-таки какова же роль в этой новой экономике денежно-кредитной политики в широком смысле слова, не обязательно на биулинской, а денежно-кредитной политики вообще? Devra-t-elle être celle de Nabioulina ou un peu différente? Спасибо, Олег Джонович. Ну, я вообще говорю, конечно, про краткосрочную политику.
Merci. Je parle de la politique à court terme. Вот с точки зрения краткосрочной политики, я согласен с тезисом коллег из Центрального банка и самой Юлии Шпизарной по поводу того, что вы сначала определитесь, коллеги, с экономической политикой, а потом будем под нее подстраивать денежно-кредитную. Je suis d'accord à court terme avec ce que disent la Banque centrale et Mme Tabiolina, qui disent, chers amis, décidez-vous d'abord en ce qui concerne la politique économique. Et après cela, on va se conformer ou on va aligner la politique monétaire et financière par rapport à cette grande politique économique. Если при прошлом правительстве мы тратили кучу времени, чтобы самим министрам и другим чиновникам объяснять, какая же у нас экономическая политика, Si sous l'ancien gouvernement, on mettait beaucoup de temps pour expliquer aux ministres quelle politique économique on était en train de mener, то с точки зрения деятельности нового правительства это вообще терра инкогнита. alors je peux dire que pour le nouveau gouvernement, c'est une terra incognita. Есть несколько пунктов, по которым есть консенсус между Центральным банком, правительством, президентом и так далее. Et il y a un certain nombre de points où il y a un consensus entre la Banque centrale, le président et le gouvernement. Формальное смягчение денежно-кредитной политики необходимо. Une atténuation formelle pour la politique monétaire est nécessaire. К концу года таргетом является реальная процентная ставка на уровне 1,5–2%. Vers la fin de l'année, le target taux doit être de 1,5 ou 2%. Вторая позиция, тоже консенсусная, которая мне не очень нравится, состоит в том, что наше население закредитовано, поэтому нужно ужесточать требования по кредитам, потребительским кредитам для населения. La deuxième position que je n'aime pas beaucoup consiste en ceci. Comme notre population a emprunté beaucoup de crédits, il faut rendre ces crédits plus rigoureux. Ну и третье состоит в том, что вот эта вот ситуация с регулированием банковского сектора, она будет продолжена. Et le troisième point, c'est la situation de la régulation du secteur bancaire sera poursuivie. То есть на самом деле ясно, что вся эта политика это такая нейтральная политика по отношению к развитию экономики. C'est-à-dire, on comprend que c'est une politique neutre par rapport au développement de l'économie. И если значит, новое правительство все-таки будет какую-то выстраивать более активную экономическую политику, безусловно, политика Центрального банка будет меняться. Et si le nouveau gouvernement conçoit une politique nouvelle économique, alors la politique de la Banque centrale sera modifiée aussi. Но все-таки мой тезис остается прежним. На самом деле политику экономическую вырабатывает сейчас президент и правительство, а Центральный банк пытается ее поддерживать. Mais ma thèse principale reste la même. Le président et le gouvernement essaient de développer la politique économique et la Banque centrale va la soutenir. Essayer de la soutenir. Собственных идей по поводу того, как можно было бы ускорить темп экономического роста и получить более приемлемую экономическую динамику, в Центральном банке нет. La Banque centrale n'a pas d'idée propre sur la façon dont on pourrait accélérer les rythmes de croissance. Спасибо. Merci.